Отвечает ей мышонок. Голосок то слишком тонок. Лучше мама не пищи, ты меня поищи. Побежала мышка мать, стала утку в няньке звать. Приходи к нам, тетя утка, нашу детку покачать. Стала петь мышонку утка. Усни, малютка, после дождичка сходу, чувычка теперь. Глупый маленький мышонок отвечает ей с просонок. Нет, твой голос нехорош, слишком громко ты поешь. Побежала мышка мать, стала жабу в няньке звать. Приходи к нам, тетя жаба, нашу детку покачать. Стала жаба важно квакать. Не надо тут квакать. Сухарину форму дам тебе там баба. Глупый маленький мышонок отвечает ей с просонок. Нет, твой голос нехорош. Очень скучно ты поешь. Побежала мышка мать. Тетю лошадь в няньке звать. Приходи к нам, тетя лошадь, нашу детку покачать. И голову говорит. Поет лошадка. Глупый маленький мышонок отвечает ей с просонок. Твой голос нехорош, очень страшно ты поешь. Побежала мышка мать, стала свинку в няньке звать. Приходи к нам, тетя свинка, нашу детку покачай. Стала свинка хрипло хрюкать, непослушного баюкать. Хрюкать. Глупый маленький мышонок отвечает ей с просонок. Нет, твой голос нехорош, очень грубо ты поешь. Стала думать мышка-мать. Надо курицу позвать. Приходи к нам, тетя Груша, нашу детку покачай. Закудахтала наседка. Тут куда? Не бойся, детка. Забилайся под крыло, там и тихо, и тепло. Глупый маленький мышонок отвечает ей с просонок. Нет, твой голос нехорош. Этак уснешь. Побежала мышка мать. Стала щуку в няньке звать. Приходи к нам, тетя щука, нашу детку покачать. Стала петь мышонку щука. Не услышал он ни звука. Разевает щука рот, а не слышно, что поет. Глупый маленький мышонок отвечает ей с просонок. Нет, твой голос нехорош, слишком тихо ты поешь. Побежала мышка мать, стала кошку в няньке звать. Приходи к нам, тетя кошка, нашу детку покачай. Стала петь мышонку кошка. Мяу, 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 спи, мой крошка. Мяу, мяу, ляжем мяу, спать. Мяу, мяу, на кровать. Глупый маленький мышонок отвечает ей с просонок. Голосок твой так хорош, слишком сладко ты поешь. Прибежала мышка-мать, поглядела под кровать, ищет глупого мышонка, а мышонка не видать.